Я не представляю, как тут люди ходить будут. Просто сапоги резиновые. Блин, бедные дети, вон куда-то едут в институт или в колледж. В натуре не повезло. Еще и фонари не работают. Вообще дорогу не видно почему-то. Как-то в телефоне даже лучше видать. Я, блин, в шоке. Видать, что-то где-то перервало. Короче, нас сдувает. Мы ехали, и свет моргнуло что-то, и свет вообще потух во всем массиве. Куда ты, дебил, вот несешься? Вот куда? Опоздал, что ли? Все, везде свет выключился. Походу и в школе тоже. Я, блин, в шоке. Что происходит? Больница работает. Вроде весь этот утренний трэш стих.